сна броду, не лазай в воду. Куда было пойти? Куда было податься? Кого было найти? Где было остаться? В избе была, в храме была, во дворце была, в лес пошла, в пруд нашла. Не то чтобы резвиться, хотя бы водиться напиться. А из воды кто-то хватит и в водное царство. В глубине осмотрелась, вокруг рыбы плавали. Глухие, немые, глаза выпучили, будто удивлялись. Красиво было вокруг, и просторнее, чем снаружи казалось. И мир околоводный было видать, он ярче казался и волшебно так переливался. Только странно было, о чем думала, сразу же видела. И в воде, и перед водой. Откуда же это было? Неужели моим? Казалось, что застряло. Оно казалось не только видимым, но самым настоящим. Думала, что спать не могла, и не могла. Переживала, как бы из того хлама, что не упало, и что-нибудь падало. Боялась боли, и было больно. Уж захотелось вообще перестать думать. Перестала. Получилось. На поверхность захотеть получилось. Голову из воды высунула, воздуха глотнула, выбралась на берег. Тину с лица убрала, из кармана лягушку вытащила, в уме пустота. Посидела в избе, посмотрела в окно. А яркие же там краски были. И видно было по-другому. Почистилась.